Вітаємо всіх наших глядачів. Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина та Олена Бюн, і ми сьогодні будемо працювати разом, пані Олено. Дуже вітаю вас, вітаю Будемо працювати разом для наших глядачів. Пані Олено, дуже цікава новина приплила нам на хвилях радіостанцій із Боліт. Значить, активність Радіо Судного дня на Росії. Власне, його, напевно, контролюють спецслужби, так як в останнє було воно активним напередодні повномасштабного на вторгнення, а зараз почали російські пісні там крутитися, якісь уривки з пам'ятаєте з тим Усатим Якубовичем з Поля чудес? От, власне, щось з ним відбувається таке, не дуже контрольоване. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана ця активність? Можливо, вони. что-то готовят, или это просто какие-то там... У меня был расклад, но давайте посмотрим на сегодняшний момент. Чем повязана активность радиосудного дня? Чем повязана активность радиосудного дня? Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода романтичні коти налічує 22 старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі. Ну, допустим, То, что они что-то, допустим, планируют, да? потому что это радио, оно, оно связано со всеми ядерными, ну как-то подключено, я не знаю, каким образом, с, с ядерными объектами, включая ядерный чемодан. Какие-то тайные действия они делают. Момент хитрости такого, ведения в обман здесь есть, но тут нельзя расслабляться. Тут действительно какой-то, или же момент устрашения, да, потому что это эти сигналы идут. Но во всяком случае какие-то передвижения, перемещения, связанные с таким негативным моментом, есть. Насколько это у них получится? Давайте посмотрим, насколько. Ну момент устрашения здесь идет. Пані Олено, ви ж бачили, що вони спочатку все розпочалися з того, що вони включили арію з російського балету? Ну, Може, нам'як на те, що скоро хтось мене в коментарях писав відправитися <смітна> в ну, як предупреждення. Можливо. А пани а пока мы дивимся, я еще хочу спросить. А помните, они действительно полномасштабным вторжением и в целом, что когда что-то происходит, они же на, що, на всех своих центральных каналах вмыкаются в лебединое озеро? Э, ну, смотрите, здесь они стоят перед выбором. Вот это их, если мы берем. Они стоят перед выбором каких-то негативных действий. С одной стороны, да, здесь э, нагнать страх, вести в обман. Но поскольку карты, ряд вы имеете дело с неадекватами по Луне, да, с психически неадекватными, так мягко скажем, хотя здесь в жесткой форме, надо сказать, что надо быть непредсказуемые действия возможны. Угу. Ну, как-то выбора, насколько они решатся, тяжело сказать. Все это не просто так. С другой стороны, да, здесь такие карты выпадают, что это могут быть к, в том числе каким-то судьбоносным процессом, связанные на территории России, это может быть смене власти в том числе, или же каким-то судьбоносным процессом, э, э, я старый расклад говорю, все, что mm -hmm. связано с предсказанием пророчества и прочее, прочее которые ну, мы говорили им, то есть они в шаге, Но це достаточно для Росії в тому числі нехорошої карти. Навіть предположить, що якщо вони рішаться запустить щось, отвіт їм приліті. Пані Олана, от ви ще й сказали з приводу эм, образ в жорстокій формі, і всі ми знаємо, так що наш президент запостив в мережу X ту прекрасну цитату і назвавши його Довбо. Да, и после этого, в полетели в 6 утра ракеты, аэробаллистика и баллистика на Киев. Скажите, пожалуйста, это было с этим связано? Писали... Нет, они по картам, они готовились до того. Ну, карты показывали до того готовность. То есть, тут просто чистое совпадение. Да, потому что спрашивали глядачей и самое хотела запитаться... Я могу спросить, это то, что ракеты полетели на Киев, это связано с тем, что... Зеленский высказался в адрес вот этого фигуры, непонятно чего выступающего. Не, не, не повязано с этим, видите? Не, однозначно нет. Здесь они, они это планировали. Они это планировали, видите, оно просто как бы совпало, если мы говорим в информационном в том, что сказал Зеленский, и в том, что они планировали это. Так. Дякую, що подивилися. Можливо, це питання для когось безглузде, але глядачі просили, щоб саме ви розглянули. І ви справжній майстер. І одразу ви. І ви як сказали, об зразу карта підтвердження. Це чудосія. Пані Олено, давайте до наступного ряду питань е, з другом Путіна пов'язаним Кім Чен Іном, який готує до ротації або до розгорнення на болотах додаткові свої війська, а також до передачі русні нових ударних дронів. Це нам доповідає розвідка Південної Кореї. Скажіть, будь ласка, це війська для ротації чи для поповнення новими солдатами? Или же это ротация. Или же это ротация. Здесь какое-то давление найдет. Ну, я не знаю, мы знаем, что Ким Чен Ын, там он же под Китаем, как я понимаю. Через Китай, видимо, идет давление на него, не делать этого. Uh -huh. Ну-ка еще, я не вижу, чтобы они пополнили прямо вот в таком масштабном плане. Действительно, Ким Чен будет пополнять переды. Опять те же карты, видите, идет давление. Причем жесткое придавим. Прямо чтобы э, тут э, для... Смотрите, они могут его пополнить, но частично не для. Э, э, не для какая-то часть маленькая может еще пойти на убийство, а какая-то часть я не знаю совместно то ли следить за правопорядком, вот суда тех действий, которые могут развернуться на территории России в связи с предполагаемой сменой власти, или же вот с борьбой башен, вот что-то типа такого, следить за порядком здесь как вариант. Видите, оттуда грядут какие-то события. События для России по времени, когда они осуществятся, видите, ситуация башни. И То, вот... что предоставление я, допустим, еще ракет и какой-то помощи, они еще могут предоставить для России. Что-то у них там грядет. Будем смотреть, очень внимательно смотреть и созерцать, когда же эта башня уже настанет что-то у них это. Вот как бы внутренний порядок. Ну, понятно, здесь хитрость, манипуляция, внутренний порядок, а потом как бы они планируют их отправить на утилизацию, то есть на передовую. Тут больше помощь все-таки, помощь какая-то. Техническая. Поняла. Давайте спробуємо подивитися, як влада, власне, Північної Кореї ставиться до своїх втрат бійців в, в Росії на фронті. Ким Чен Йен, як ставиться до того, що втрати не мають? Потім ж вони і ліця їм знищують, що вони збиваються над ними, як Північна Ну і сільські корейці теж збиваються над Росією. Так, як Кім Чен Йен відноситься? по иллюзии он относится смотри да ему наплевать он считает что видите что они выполняют свою работу угу. а, а за это ему как бы дают какие-то материальные блага ну чего-то кремль взамен дает то есть ему безразлично Разумимо. І давайте до останньої нашої теми перейдемо на сьогодні про той самий, на жаль, жахливий теракт в Німеччині, так? на Вайнахсмаркет, на різдвяному маркеті, там, де сталося 11 вже загиблих, 24 особи постраждало. пані Олено. Оця ситуація в Німеччині, в Магдебурзі. Скажіть, будь ласка, це теракт чи нещасний випадок, і чи причетна до того Росія? Бо там сказали так, що той водій був сирійцем а потім німецькі ЗМІ почали писати, що в нього були таємні зв'язки зв з Русландом, з Росією. Я просто ну, німець... во-первых, я предупреждала Європу о том, що такое може бути. Магдебург, все ж таки почалось, Магдебург, це теракт. Да, це теракт, він спланований, планований, мощний теракт, щоб було жертва. Да, еще, да. еще не расслабляться. Еще идет опасность. Но ну, тут все зависит от правоохранительных органов. То есть <загруза> загроза Европы остается. Э, как это имеет вот этот... Пусть э, теракт на Имеет отношение к России. Смотрите, какие тайные связи у него есть. Да. Какие-то тайные связи, несомненно, есть. И... Видите, то, что еще они что-то готовят. Это через кого-то. Это не напрямую может быть. Поняли? Это через, через кого-то, когда конечный заказчик или конечный исполнитель находится там в Кремле. То есть да. Очень такая хитрая многоходовочка, много еще что-то готовят. Они говорят, будьте внимательны, из хорошего двойка, которая говорит о том, что можно предупредить. Ой, дякую, что типа подавилась. І пані Олені, раз вже подивилася це питання, то про, теж про друзів Росії, власне, про Іран. Скажіть, будь ласка, криза енергетична досягла, пишуть Нью-Йорк Таймс, що досягла вже критичної точки. Промислові підприємства зупиняють роботу. Скажіть, будь ласка, це вплине на виробництво їх БПЛА? Так, ось цих шахідів. Енергес. То, що ви да? говорить? как это повлияет на военную На выравнивание, скажем так, летающих объектов, озброи. Ну, уменьшится, Оно ну, понятно, что оно уменьшится. Угу. Но ну, это искусственно все создано. Это вот это, все, что связано со светом, это искусственно созданная ситуация, а. которая будет еще какие-то страны. То есть мы говорили об этом. Еще где-то будет блокаут, еще где-то будет блокаут. Это... Ну, по производству, да, однозначно. Здесь Паш. То есть, э, если они вырабатывали по рыцарю, то будут вырабатывать по Пажу. Уменьшится, естественно. Дякую вам, пані Олено, за те, що ви були з нами, з нашими глядачами тут на каналі Прогноз. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на всі соцмережі нашої пані Олени. Підписуйтеся на наш канал Прогноз. Висловлюйте свої прийти в коментарях, і ми їх всі розглянемо. Обіймаю вас серцем, пані Олено, і до наступних ефірів. Дякую, до побачення.